Здравствуйте все. Как я обещал в своем первом политическом ролике, я сейчас представлю вам перечень дел, которые сделал Путин, полезных дел, которые сделал Путин для страны за время своего пребывания в управлении Россией. Ролик будет полезен и интересен тем, кого интересует судьбы нашей страны, судьбы своих детей, внуков и правнуков. Тем, кто всех умнее, кто все знает, у кого мозг заражен либеральными идеями, проходите мимо, вам тут не место, это не ваше. Свои нервы берегите. Как и было и в первом ролике, чтобы не раздражать вас, как я кашусь на текст, я одену очки и начну. Кто такой Путин, я окончательно понял только тогда, когда смог осмыслить события августа 2008 года. Тогда наши войска защитили жителей Южной Осетии и Абхазии от тотальной зачистки, геноцида грузинскими войсками и стоявшими за ними американскими инструкторами. После грузинской атаки наши войска раздолбали все грузинские военные базы, склады, военные аэропорты и морские военные порты, включая их невеликий флот. При всем этом мирное население, за исключением отдельных случаев, не пострадало. Надо сказать, что и военных грузин погибло достаточно мало. Войска грузинов были деморализованы. Дорога над Тбилиси чистая. Саакашвили понимает, что улететь из Грузии ему точно не дадут. Сидит и доедает последний галстук в ожидании, когда придет Путин, и, как и пообещал Путин, повесить его за яйца. Казалось бы, иди и бери Тбилиси и Саакашвили голыми руками. Но Путин вдруг дает команду на возвращение на исходной позиции. На этом и раскрылся Путин для меня. Если бы мы действительно вошли в Тбилиси, судили военным судом Саакашвили, то уже навсегда разорвали бы отношения с братским грузинским народом. Это было бы сильнейшее унижение всего народа, тем более кавказского. На Кавказе такое уже не забудется никогда. Грузия вошла в состав России добровольно еще при царях. Также добровольно в 90-х годах она из Союза вышла. Путин же оставил им возможность также добровольно в Россию снова вернуться. Таким образом, Путин предстал великим русским. Говоря слово «русский», я имею в виду не национальность, а принадлежность к русской цивилизации. К ней принадлежат все народы в пределах СССР. В той ситуации он думал не о своем рейтинге, а о будущем России и ее соседях. Многие тогда не поняли поступка Путина, в том числе и я. Все мы выдвигали разные гипотезы, версии. Думаю, все они были неправильны. Вступление закончено, перехожу к теме ролика. Большую часть перечня полезных дел Путина я составил довольно давно и уже представлял его на различных форумах в сети в процессе дискуссий на политические темы в период с конца 2011 года по март 2012 года, то есть от выборов в Госдуму до выборов президента. Помните, тогда эти были события, Болотная площадь и так далее. Так что, возможно, для кого-то этот список будет знакомым. Если часть моих формулировок не совпадает с официальными, то не обессудьте. Тут для меня главное донести содержание, а не форму. Все, что тут я представляю, все это в открытом доступе, все это давалось по телевидению, радио, в газетах. Мы все это все слышали, только кто-то пропускает мимо ушей, кто-то не пропускает, но все это потом забывается. Просто я что сделал? Я просто все это сгруппировал, все, что запомнил. Ведь сколько и я всего пропустил. Тоже как бы человек. Этому перечню я дал двойное название. Первое. За что либералы и их западные спонсоры, а также обманутые ими граждане ненавидят Путина. Или «А что он сделал, твой Путин?» Садитесь и ложитесь поудобнее. Список большой. Кому удобнее читать, как я говорил, тот и прочтет ниже.
А то, что список великоват, так это Путин виноват. Итак, перечень. Путин разогнал и отодвинул от управления страной олигархическую банду, так называемую семибанкирщину, которые прихватизировали в 90-х годах общенародную собственность и саму власть в России. Кто сел, кто сбежал. Олигархи стали просто богачами, так как олигархами могут называться только те богачи, которые непосредственно управляют страной. А наши оставшиеся в стране богачи приняли условия Путина жить и работать в рамках Конституции, платить налоги и участвовать в отчислениях на социалку. Организовал разгром банд террористов на Кавказе, чем предотвратил развал России. К тому времени во всех субъектах страны, благодаря Ельцину, уже были приняты конституции независимых республик, выбраны президенты, а на Урале были даже отпечатаны новые денежные знаки – уральские франки. Погуглите, найдете. Путин ввел в 1 января 2002 года налог на добычу полезных ископаемых, сокращенно НДПИ. До этого ни одной копейки не попадало в бюджет государства от продажи природных ресурсов. Олигархи делали так. Они добывали нефть, продавали ее самим себе же, только в офшор, а уже из офшора продавали по рыночной стоимости дальше. То есть и налог шел именно с той копеечной продажи на офшор. То есть практически ноль. Казна была пуста, и государство было вынуждено влезть в огромные кредиты к мировой банковской мафии под грабительские проценты. Появившиеся от НДПИ средства Путин начал заканчивать в социалку вообще и в материнский капитал и пенсии в частности, в медицину и прочее. Добился снижения ставки рефинансирования Центрального банка Российской Федерации до 5,5% в 2013 году. Потом, правда, либералы отвоевали до 17%, но теперь все-таки где-то на уровне 7%. А с 1992 по 2000 годы ставка рефинансирования прыгала в пределах от 20 до 210% годовых. Ну какая промышленность это может выдержать? Ну только та, которая добывает и выводит сырье, и при этом ничего не производит. За последние годы уже многие узнали, что Центральный банк Российской Федерации является независимым от государства банком. И это закреплено в Конституции и в отдельном законе о Центральном банке. По сути, он есть филиал ФРС США, Федеральной резервной системы США. Путин пытался с 2000 по 2002 год национализировать его, но, увы, было неудачно. Главная причина – это отсутствие народной поддержки из-за непонимания проблемы гражданами. К сожалению, понимающих эту проблему граждан в стране до сих пор недостаточно. Изначально вся прибыль Центрального банка оставалась в распоряжении этого банка. Да, Путин не смог национализировать Центральный банк, но зато постепенно добился того, что теперь уже 90% всей прибыли Центрального банка идет в казну. А до этого было 0. Путин скрыл так называемую кубышку Кудрина, как говорят злые языки, куратора от ФРС США. Резервный фонд, из которой все сливки от продажи наших ресурсов по бюджетному правилу уходили на покупку гособлигаций США, трежери, под 0,7% годовых. Эти деньги работают на экономику США, вместо того, чтобы работать на нашу. Путин начал сначала медленный, но все ускоряющийся возврат наших денег из этой кубышки, то есть стал продавать трежери. Другим странам, включая таких экономических гигантов, как Китай, Япония, которые имеют самые крупные вложения в трежери, да и всем остальным странам, попавшим в экономическую зависимость от частной конторы под названием ФРС США, пока не получается сделать так же. В последние месяцы наши вложения в трежери были сокращены в 10 раз, и мы вышли из тридцатки крупнейших кредиторов США.
Вот что так бесится, так сказать, США. Санкции, фиганции. Путин отдал почти весь госдолг России. В сети можно посмотреть таблицу госдолга всех стран мира. Долги огромные. Но ответьте на вопрос, кому они все должны? Ну, явно же, что не друг другу. Если бы были должны друг другу, как-то могли секвестировать свои долговые обязательства. А нет. Кому? Кому-то, кто вне государства. Или точнее, над государствами. Кстати, будет сказать, что похоже на то, что нынешний глава Центрального банка Эльвира Набиуллина все же работает на Россию. Хотя я, возможно, могу и ошибаться. Так, догадка. Такое предположение можно сделать из недавней новости, когда она сделала резонансное заявление о бойкотировании доллара не только экономикой Российской Федерации, но и во всем мире. Вот ее слова. Российская валюта должна заменить доллар в активах и пассивах банков России. Цель – это быстро и без потерь уйти от долларовой системы в расчетах, по максимуму уменьшить влияние курса Америки на внутреннюю экономику. Ее поддержал глава ВТБ Андрей Костин, который тоже призвал ввести все расчеты в национальных валютах или в любой другой, кроме американского доллара. Он сказал, главная задача – уйти от доллара в расчетах между странами. Эта борьба должна выйти на международный уровень. Также прозвучало предупреждение банкирам и крупным бизнесменам о том, что хранить и вести расчеты в иностранной валюте сейчас очень рискованно. Таким образом, путь ухода от долларовой системы, обозначенный Владимиром Путиным, воплощается в жизнь не только в обещаниях, но и в конкретных действиях. Россия призывает страны к переходу на другие валюты. Путин вкладывает огромные средства в развитие Дальнего Востока. Выделил из прокуратуры в отдельную структуру Следственный комитет СК. СК тут же начал копать под коррупционеров и жуликов. МВД и прокуратуре поневоле тоже пришлось включаться в эту работу. Посадки воров и взяточников стали постоянной практикой, нормой жизни. Хотя СМИ большинство судов не замечают. К примеру, в моем родном Татарстане за 2016 год было вскрыто более 1000 фактов коррупции, но новость пробежала очень тихо, как мышка. Такой же масштаб борьбы с коррупцией наверняка и в других регионах, но об этом так называемые пропутинские СМИ молчат. Поднимает Путин оборонную промышленность, возродил русскую армию, вооружил ее новейшим оружием, и этот процесс продолжается. Путин сделал невозможным безответный ядерный удар Запада по нашей стране. В 90-х годах до Путина на качественных автомобилях ездили в основном жулики и бандиты, ну и нефтяники. А теперь очень много кто может. Товары в магазинах в 90-х годах, а теперь отдых за границей для широких масс в 90-х годах, а теперь 20% граждан по статистике имеют загранпаспорта. Путин добился выплаты зарплаты пенсии без задержек. Россия вышла на лидирующие позиции в мире по экспорту зерна. В 2017 году мы заняли 2-е место, оттеснив на 3-е Украину. И это в целом в более холодном климате, с большими территориями зоны рискованного земледелия. Путин провел федеральный закон, по которому начинающие фермеры получают по 1 000 000 рублей. На практике даже и по 1,5. А кто-то даже получает целые трактора вместо этого 1,5 миллиона. Местные власти тоже добавляют от себя в разной форме. Подобное только Столыпин делал. Да вот только жил недолго. Путин поднял зарплату учителям, поэтому ныне учителям уже не так и легко наняться. Запустил ГЛОНАСС, чтобы не зависеть на случай войны от вражеского GPS. Путин выдал орден Андрея Первозванного, который выдается за верность, Иуде Горбачеву. Такой же орден Петр I когда-то дал Мазепе, конечно же, до его предательства, но намек вполне прямой и понятный.
Путин обозначил, кто есть такой Горбачев. Путин защитил Южную Осетию и Абхазию, как я уже говорил свыше, от американо-грузинской агрессии. Поднял на самый высокий уровень спортивный и инфраструктурный уровень курортный регион Сочи. Путин укрепил границы России в Сирии и Иране. Если эти страны попали бы в зависимость от англосаксов, то США и Англия построят газопровод Набуко, по-русски Навуходоносор, наполнить его газом Азербайджана, Туркмении, Ирана, Катара, Сирии, и тут же запретят Европе покупать у нас не только газ, но зато и для кучи нефть. А мы еще не успели отойти от ресурсной экономики. Для ясности вопроса смотри карту Евразии. Эти слова подтверждаются нынешними стараниями США заставить Евросоюз покупать американский газ вместо нашего. Но ситуация не та, и эта попытка пока буксует. Путин укрепляет границы России в Средней Азии на границе с Афганистаном от неминуемой агрессии со стороны бандитов, которые называют себя мусульманами, но таковыми по сути не являются. Эта агрессия станет возможной после полного вывода из Афганистана войск США. Хотя вывод войск США при нынешних истериках Запада и его враждебности, нескрываемой, наверное, уже и не обязателен. Если бы пала Сирия, то число бандитов на наших границах возросло бы кратно, и тогда бы они точно уже повалили к нам. И тогда здравствуйте толпы беженцев из Средней Азии, города России. Путин расширил наше влияние на Ближнем Востоке. Уже ни один вопрос в этом регионе не может решиться без мирной инициативы России. Направляет средства на освоение Арктики для добычи углеводородов, обеспечение транспортного морского пути и усиливает Арктику в военно-оборонительном отношении. Путин развил отличные дружеские отношения с Китаем в пику США и Англии. Договорился в ноябре 2013 года о морской базе на юго-востоке Вьетнама. Дал задание разработать единый правдивый учебник истории на замену множества лживых учебников, которые все написаны лжеисториками на иностранные гранты того же Сороса. Увы, до сих пор либералы тормозят эту разработку. Не помогло и назначение нового министра образования. Путин противодействовал либеральному финансовому крылу правительства Медведева в его стремлении провести очередную волну приватизации. Государству всегда выгоднее иметь всю прибыль от производства, чем только одни налоги от него. Это же очевидно. Частник же, как показала новейшая история, сразу же выводит купленное им предприятие в западную юрисдикцию, в офшоры. Страна лишается своего потенциала. За все постперестроечные годы частники не построили ни одного крупного промышленного предприятия. Путин организовал самую крупную в мире государственную нефтекомпанию «Роснефть». Весной же 2013 года добился получения государством контрольного пакета акций в «Газпроме». Теперь государство народ имеет 50,2% акций «Газпрома». Контрольный пакет. Остальные акции в большинстве находятся в собственности компаний, которые держат свои средства в офшорах, то есть в руках Запада. И если я правильно помню, то именно с 2013 года началось в СМИ высмеивание и стёб над «Газпромом». Все вот эти Слепаковы и ему подобные начали «Газпром» чморить. Не понравилось им, что «Газпром» стал государственным. Путин подписал закон Димы Яковлева о прекращении продажи детей в США. Бесконтрольность за судьбой наших детей была вопиющая. Есть неофициальные данные о торговле детьми внутри США на органы. Есть информация об обмене детьми между педофилами. Путин отменил почти все законы, установленные главным прозападным либералом России Дмитрием Анатольевичем Медведевым. Подписал закон о запрете чиновникам и депутатам иметь банковские счета за границей.
Путин подписал закон об ответственности за теракты родственников-террористов. Теперь нам можно наказать не только самих террористов, которых в основном стараются убивать, чтобы не сажать их в тюрьмы, но и наказывать еще и родственников, которые все знали и еще и помогали. Путин начал процесс деофшоризации, воссоздавая тем самым пропавший был национальный бизнес. Обеспечил грамотную организацию и сопровождение митингов болотной нечисти и оболваненных ими добропорядочных людей. Все места, где могут находиться так называемые неизвестные снайперы, с которых и начинались все цветные революции. Значит, неизвестные снайперы для пролития кровавым режимом первой крови. Все эти места всегда заняты спецназом. А на митинги пропускают только через металлодетекторы. Сценарий Ливии, Сирии и прочих революций силами так званого доведенного до отчаяния народа у Запада уже не срабатывает в России. Именно поэтому Навальный старается вывести людей в несогласованные для этого места. Его кураторам нужна кровь. Благодаря Путину возвращены наши ракеты в Калининград. Балтийское море полностью под нашим колпаком. США не сможет разместить там свои крылатые ракеты для внезапного ядерного удара по России. Путин не дает англосаксам на Украине приблизить НАТО к нашим границам, чтобы они не смогли сократить время подлета ядерных ракет к центру России. В том числе и для этого воссоединил Крым с Россией. Путин принял закон об уголовной ответственности за сепаратизм. Восстанавливает большую страну через таможенный союз и Евразиатский экономический союз. Восстанавливает наш суверенитет после его потери, продажи Горбачевым и Ельциным, постепенно выдавливая из сферы управления страной прозападные кадры. Путин был в числе инициаторов организации ШОС, ОДКБ, БРИКС. Отменил совместно с Конституционным судом норму 15 статьи Конституции о верховенстве международных законов над российскими. Чисто колониальная была статья. Ну и так далее. Конечно же, этот список не полный. Чего-то я забыл, чего-то просто не заметил. А чего-то просто наши СМИ не осветили. Если кто-то что-то может добавить, кто знает что-то больше, чем сказал, тут высказал я, пожалуйста, в комментариях добавляйте. Скажу большое спасибо. И как я, может, уже сказал, не помню, сказал, не сказал, можете использовать все, что я сказал и написал в своих целях, как вам угодно. Всем до свидания и детишек побольше.